Друзья, всем добрый день. Гараж на западном. Как вы думаете, чем мы сегодня будем заниматься? Совершенно верно. Мы сегодня будем заниматься суппортами задними. Влад Житомира прислал. Сейчас будем заниматься. В процессе покажу, скорее всего, причины двух этих потеков. Смотрим дальше. Подписываемся на канал на Захидному. Гараж на Захидному. Да и вы мы ждали. Друзья, вот и разобрали первый суппорт. Ну, как я и предполагал, палец, видите, поддался коррозии. И тормозуха побежала через ручник. Вот, что происходит здесь. Влага, мусор превращается в абразив и вытирает манжетик. И все это попадает внутрь суппорта. И начинается вот такой вот замес. Ну, будем заниматься. Я думаю, на втором суппорте та же самая история. підписуємось на канал, гараж на західному, дивимось далі. А от і правий суппорт второй. Ну, ситуація, в принципе же, просто не до такої степені. Що будемо ми чистити, збирати. Он левий, А вот правий розібраний. Дивиться далее, Подписывайтесь на канал Гараж на Західному. Друзья, ну вот я уже подготовил механизм ручника. В поршеньке поменял манжетик. Там под пружинкой стоит. Это правый суппорт. Это левый. Все помыли. Почистили. Сейчас будем собирать суппорта, контакты в шапке профилю. Да его мы сдали. Ладно, смотри. Вот так вот будет выглядеть твой второй суппорт. Так как же, как и этот. Я поторопился тебе. По поводу этих пальчиков. Неправильно диагноз поставил. У тебя три пальчика новые. Ну они приживели чуть я их почистил, они новые. Я вставил. Сейчас сюда тоже вставлю. Один тебе бонусом подгоню. Пальчик. Чтоб ты уже не трогал, а просто прикрутил и все. Друзья, вот я и закончил с этими двумя суппортами. Один уже упаковал. Человек прислал с пальчиками. Влад прислал с пальчиками. Три пальчика я его оставил. Они в хорошем состоянии. Один поставил новый. Вот так выглядят Перебрані суппорта. Завтра з утра владу відправлю в Житомир. Ремонт суппортов Renault Master 3, контакти в шапці профілю. Усім гарного вечора!